Итак, друзья, вот что у нас с вами получилось в первой части нашего мастер-класса, и сейчас мы переходим ко второй части. Иголочка у нас выходит с вот этой черненькой бисеринки, и после этого мы с вами набираем две бисеринки желтеньких, вот они у нас, и подтягиваем их ближе к работе. После чего первую пропускаем через вторую желтую и первую зеленую проходим иголочкой. Дальше набираем. Три бисеринки оранжевых светлых. Проходим иголочкой через вот эту вот зеленую бисеринку. Подтягиваем. Далее, друзья, набираем с вами 4 бисеринки желтого цвета. Подтягиваем. Пропускаем первую, через две последующих проходим иголочкой. Далее набираем с вами 3 бисеринки светло-оранжевого цвета. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту вот светло-оранжевую бисеринку. Подтягиваем. Дальше набираем 3 бисеринки, опять же, светло-оранжевых. Проходим иголочкой через эту уголковую бисеринку. Подтянули. Дальше набираем 4 бисеринки желтого цвета. Раз, два, три, четыре. Подтягиваем их, пропускаем первую, через две следующих проходим иголочкой. Ой, подтянули. Дальше набираем три бисеринки светло-оранжевых. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую бисеринку. Дальше набираем одну бисеринку светло-оранжевую, одну темно-оранжевую и одну светло-оранжевую. Вот она. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую бисеринку с набора по 3. Далее набираем с вами три бисеринки светло-оранжевых. Проходим иголочкой через вот эту вот желтую бисеринку. Подтягиваем. Опять с вами набираем 4 бисеринки желтого цвета. Подтягиваем их ближе к работе, пропускаем первую, через две последующих проходим иголочкой. Вот так вот. Далее набираем с вами 3 бисеринки оранжевых светлых, проходим иголочкой через среднюю оранжевую светлую с набора по 3. Дальше набираем одну оранжевую светлую и две оранжевых темных и проходим иголочкой через оранжевую темную среднюю. Дальше, друзья, набираем с вами две бисеринки темно оранжевых и одну светло оранжевую. Проходим иголочкой через среднюю светло оранжевую с набора 3. Дальше набираем три бисеринки светло оранжевых проходим иголочкой через вот эту вот последнюю уголковую бисеринку. После чего набираем с вами 4 бисеринки снова таки желтого цвета. Раз, два, три, четыре. Подтягиваем их ближе к работе. Пропускаем первую, через две последующих проходим иголочкой. Дальше набираем 3 бисеринки светло-оранжевого цвета. Раз, два, 3. проходим иголочкой через вот эту среднюю светло-оранжевую бисеринку дальше набираем с вами одну бисеринку светло-оранжевую и 2 бисеринки темных проходим иголочкой через первую темно-оранжевую после чего набираем 3 бисеринки темно-оранжевых проходим иголочкой через вот эту последнюю темно-оранжевую бисеринку Дальше, друзья, набираем 2 бисеринки темно-оранжевых и одну светлую. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую из набора по 3. Далее набираем с вами снова таки 3 бисеринки светло-оранжевых. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту уголковую желтую бисеринку. Дальше, друзья, набираем 4 бисеринки желтых и одну бисеринку оранжевую. Вот она. И возвращаемся обратно через среднюю оранжевую бисеринку с набора по 3. Далее набираем одну бисеринку светло-оранжевую и две бисеринки желтых. Проходим иголочкой через первую темно-оранжевую бисеринку. Дальше, друзья, набираем с вами 3 бисеринки Темно-оранжевых проходим иголочкой через среднюю, темно-оранжевую. Проход... Э, набираем опять Я с вами три бисеринки темно-оранжевых. Проходим иголочкой через последнюю темно-оранжевую бисеринку. После чего набираем 2 бисеринки желтых, одну бисеринку светло-оранжевую. Проходим иголочкой через эту светло-оранжевую бисеринку среднюю. Дальше набираем одну светло-оранжевую и две желтых. Проходим иголочкой через вот эту вот последнюю уголковую бисеринку. Возвращаемся обратно через две последующих вот этих желтых бисеринки. Ой, через одну точнее бисеринку мы возвращаемся. Я уже сама запуталась. Дальше набираем две бисеринки желтых. Вот они. Первую пропускаем через вторую желтую и последнюю желтую вот в этом вот наборе вторую, возвращаемся обратно. После чего набираем три бисеринки желтого цвета, раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту желтую бисеринку. Так, дальше мы набираем одну светло-оранжевую бисеринку и две темно-оранжевые 2 проходим иголочкой через вот эту вот темно-оранжевую среднюю бисеринку с набора по 3. После чего набираем с вами 3 бисеринки. раз, два, три, Темно-оранжевых. Проходим иголочкой через среднюю темно-оранжевую с набора по 3. Дальше, друзья, набираем 2 бисеринки темно-оранжевых, одну светлую. Проходим иголочкой через вторую желтую бисеринку вот эту. После чего снова набираем 3 желтых бисеринки. Раз, два, три. И проходим иголочкой через первую желтую. Вот так вот. После чего, друзья, мы с вами набираем снова 4 бисеринки желтых и одну бисеринку светло-оранжевую и проходим иголочкой через вот эту среднюю желтую бисеринку с набора по три предыдущего. Возвращаемся вверх. Далее набираем с вами три бисеринки светло-оранжевых. Раз, два, три. И проходим иголочкой через вот эту светло-темно-оранжевую э, бисеринку первую. Подтянули. Дальше набираем 3 бисеринки темно-оранжевых. Проходим иголочкой через среднюю темно-оранжевую бисеринку. Далее снова набираем 3 бисеринки темно-оранжевых. Проходим иголочкой через последнюю темно-оранжевую. Вот так. После чего набираем 3 бисеринки светло-оранжевых. Раз, два, три. Проходим иголочкой через среднюю с набора по 3 желтую. Дальше набираем одну бисеринку светло-оранжевую и две бисеринки желтых. Проходим иголочкой в так называемую нашу уголковую бисеринку. После чего возвращаемся обратно через две этих бисеринки желтых. Дальше набираем две бисеринки желтых и одну бисеринку светло-оранжевую. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую с набора по 3. После чего набираем одну бисеринку светло-оранжевую и две бисеринки желтого цвета. Проходим иголочкой через вот эту среднюю темно-оранжевую бисеринку с набора по 3. Далее, друзья, набираем с вами 3 бисеринки темно-оранжевых проходим иголочкой через вот эту среднюю темно-оранжевую с набора по 3 следующую. Дальше набираем 2 бисеринки желтых и одну бисеринку светло-оранжевую. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую с набора по 3. Дальше набираем одну бисеринку светло-оранжевую и 2 бисеринки желтых проходим иголочкой через вот эту последнюю желтую, точнее первую желтую бисеринку, вот так вот. возвращаемся обратно через две этих бисеринки желтых. после чего набираем с вами три бисеринки желтого цвета, раз, два, три и проходим иголочкой через вот эту желтую бисеринку первую. Ой. дальше, друзья набираем с вами 3 бисеринки светло-оранжевых. Проходим иголочкой через среднюю темно-оранжевую бисеринку. После чего набираем 3 бисеринки светло-оранжевых. Проходим иголочкой через вот эту первую желтую, точнее вторую желтую. После чего набираем 3 бисеринки желтого цвета. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту желтенькую бисеринку. Вот так. После чего возвращаемся через одну бисеринку желтую. Вот она. Ой. подтягиваем хорошенько. Набираем с вами две желтых. Раз, два. Подтягиваем их к работе. Первую пропускаем. Через вторую возвращаемся обратно. Вот так. После чего набираем с вами снова 3 бисеринки светло-оранжевого цвета. Раз, два, три. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую бисеринку. Дальше набираем одну бисеринку светло-оранжевую, одну желтую и одну светло-оранжевую. Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую следующего набора по три. После чего набираем 3 бисеринки светло-оранжевых. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту среднюю с набора по 3 желтого. Дальше, друзья, набираем с вами 4 бисеринки желтых и одну бисеринку светло оранжевых Проходим иголочкой через среднюю светло-оранжевую с набора по 3. Дальше набираем одну светло-оранжевую и две бисеринки желтого цвета. Проходим иголочкой через среднюю желтую бисеринку. Вот так. Дальше, друзья, набираем две бисеринки желтых и одну бисеринку светло-оранжевую. Проходим иголочкой через вот эту вот светло-оранжевую среднюю бисеринку. После чего набираем одну бисеринку светло-оранжевую и две Бисеринки желтого цвета, раз, два. Проходим иголочкой через вот эту уголковую бисеринку. Возвращаемся обратно через две желтых. Дальше, друзья, набираем три бисеринки желтого цвета, раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту вот а, желтую бисеринку после чего набираем три бисеринки зеленых темных и проходим иголочкой через последнюю вот эту вот бисеринку желтого цвета. дальше, друзья, мы с вами набираем три бисеринки желтых, раз, два, три, проходим иголочкой через вот эту первую желтую бисеринку. после чего возвращаемся обратно через две желтые бисеринки и набираем одну бисеринку черную и две бисеринки темно зеленые проходим иголочкой через вот эту среднюю темно зеленую бисеринку после чего набираем две бисеринки темно зеленых и одну бисеринку черную возвращаемся проходим через среднюю желтую после чего возвращаемся обратно через вот так вот черную и все зеленые до ой, вот этого вот момента. Дальше у нас идет повтор того же, что мы делали тут. То есть мы набираем 8 бисеринок, и дальше все идет абсолютно так же, как вот тут. Если вы не запомнили, как это делается, вы можете еще раз посмотреть эту первую часть мастер-класса, и вам все станет понятно. Дальше мы с вами проходим к созданию вот этого вот поясочка. Видите, вот у нас получается, что а, поясочек, вот есть у нас три цветочка, да, и мы переходим к вот этому поясочку. Смотрите, друзья, вот мы сделали с вами три вот этих вот цветочка мы дошли до вот этого вот момента. В теории тут мы бы должны были набрать одну бисеринку черную, две зеленых и дальше продолжать плетение. Но сейчас мы переходим к с, вами, э, с вами к поясочку. Поэтому мы набираем 4 бисеринки зеленого цвета и проходим иголочкой через среднюю вот эту вот зеленую бисеринку. Подтягиваем. Далее, друзья, набираем с вами снова 4 бисеринки зеленого цвета. Вот они. Проходим иголочкой через вот эту бисеринку, желтую среднюю с набора по 3. После чего возвращаемся обратно через три бисеринки. Набираем 3 бисеринки зеленого цвета. Проходим иголочкой через вторую бисеринку с набора по 4. Дальше, друзья, мы с вами набираем 3, 4 бисеринки зеленых, проходим иголочкой через среднюю зеленую бисеринку. После... Дальше, друзья, мы с вами снова набираем 4 зеленых бисеринки, проходим иголочкой через вот эту бисеринку, сейчас смотрите внимательно, через вот эти и вот эти две, подтягиваем вот что у нас с вами получается дальше мы проходим иголочкой через вот эти вот еще 2 1 2 3 бисеринки раз 2 3 вот так после чего набираем с вами 3 бисерренки опять же зеленого цвета 1 2 3 проходим иголочкой через вторую с набора по 4 дальше друзья набираем с вами 4 биеинки зеленых. Проходим иголочкой через среднюю зеленую с набора по 3. Дальше снова набираем 4 бисеринки. Проходим, ой, проходим иголочкой через вот эту бисеринку и переходим вниз. Вот так вот. Возвращаемся вниз через вот эти бисеринки. Подтягиваем. Дальше проходим иголочкой через три эти бисеринки вот так и снова набираем с вами три бисеринки раз два три да снова набираем с вами три бисеринки зеленого цвета проходим иголочкой через вот эту зеленую вторую зеленую с набора по 4 дальше друзья набираем с вами снова 4 бисеринки зеленых Проходим иголочкой через вот эту среднюю зеленую бисеринку. Опять набираем с вами 4 зеленых. 1, 3, 4. Проходим иголочкой через вот эти вот все бисеринки к самому верху. Вот так вот. И подтягиваем. Возвращаемся обратно через 3 бисеринки вот этой вот после чего набираем одну да, одну бисеринку зеленую одну бисеринку желтую и одну зеленую проходим иголочкой через вторую с набора по 4 дальше набираем 2 бисеринки зеленые две бисеринки желтых проходим иголочкой через вот эту среднюю желтую бисеринку вот, вот так Дальше набираем 2 бисеринки желтых, 2 бисеринки зеленого цвета. Проходим иголочкой через вот эти вот бисеринки вниз. Можно сразу через вот эти две зеленые и одну бисеринку желтую. После чего мы набираем одну бисеринку зеленую, одну бисеринку желтую и одну бисеринку зеленую. И проходим иголочкой через последнюю желтую. Дальше, друзья, набираем с вами 4 бисеринки желтого цвета. Проходим иголочкой через вот эту среднюю желтую бисеринку. Далее набираем опять 4 бисеринки того же желтого цвета. Проходим иголочкой через желтую, зеленую, желтую зеленую, желтую и еще три желтых. Раз, ой. Раз, два, три. Вот так. Дальше набираем три бисеринки желтых. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вторую висеринку с 4 желтых дальше набираем две висеринки точнее три висеринки желтых и одну висеринку зеленую и проходим иголочкой через среднюю желтую висеринку далее набираем одну виселинку зеленую и две висеринки желтых 3 висеринки извините желтых проходим вот одна ой одна зеленая и три желтых Проходим через вот эти бисеринки и возвращаемся вот так вот, вот. проходим через все желтые, вот так, набираем с вами три бисеринки желтого цвета. Раз, два, три. Проходим иголочкой через вот эту бисеринку желтую. Дальше продолжаем плетение зеленым. Набираем 4 бисеринки. Зеленого проходим через вот эту среднюю желтую бисеринку. Вот Опять набираем с вами 4 бисеринки. Зеленого. Раз, два, три, четыре. Проходим иголочкой через вот эту вот зелен... э, желтенькие вот эти. Все. И через три зеленых. Вот. Раз, два, три бисеринки зеленого цвета. Дальше набираем с вами три бисеринки зеленые, Раз, два, три. И проходим через вот эту вот зеленую, вторую с набора по 4. Вот такой вот элемент у нас с вами должен получиться. Дальше мы также делаем оранжевый светлый, оранжевый темный и еще раз оранжевый темный. Вот так. Дальше, друзья, продолжайте работу самостоятельно. И в следующей части, то есть в третьей, мы с вами переходим к созданию большого цветка.